хай хай Короче, сегодня мне пришла посылочка от Валентинчика на сумму 36 долларов. Ну, плюс-минус. Так. И сейчас я буду делать, короче, распаковочку. Мне очень интересно, что он там прислал. Ну, я как бы знаю, что он прислал вещи. Но там есть какая-то по-любому потому что он очень хочет, чтобы я ее распаковал и снял это все на видео. И мне очень интересно, что он туда положил. Кошачьи какашки или фаломитатор, я не знаю. Ну, короче, сейчас буду делать распаковку. Так что, дивимся. Короче, сейчас я вам покажу, чтобы вы понимали, в каких условиях я это все снимаю. Это вообще, конечно, странно. Так, вот таких ус условиях я снимаю. <laughs> Просто в кабель засунул телефон. Вот. Короче, что? Делаем распаковочку. Ой, дуже интересно, что ж там. Не, ну понятно, что там вещи, я знаю. Потому что, типа, мы договорились на определенную сумму, и Валик мне сказал, что никогда вещей. Вот. Плюс-минус я знаю, какие там вещи. Но он что-то еще туда положил. То, чего я не знаю. Там 100% какие-то. Вот такая коробка с новой почтой еле реально вышел. Это Охренеть. Интересно, что ж там. Так. Не, ладно, я не буду так снимать, показывать. Я буду показывать отсюда. Так, блатная рубашечка, что-то на блатну. Это, походу, ну, нормально так на концерт ходить. Какая именно на блатну рубашечка. Ну, такие хлопец. Ну, мне нравится, но ну, все такая, надо под джинсы. Рубашечка по джинси. Ладно, з рубашечкой нормально. Так, от тут, я думаю, що вся руба десь тут, от тут 100%, але ми оставимо е... на вишеньку в торті, коротше, щоб ви до кінця додивились відео. Ми потім розпакуємося чемоданчик. А може і не в ньому дело, потому що він казав, що там є бумажка, ти не викидає. І ще він казав, що все тут лежить. Ладно, я це оставлю. на в торте, так сказать. Так, что это у нас? Шорты, какие модные. Ну, мерять не буду, я бачу, что типа норм, в принципе, пойдет. Ну, под рубашку носить шорты, это точно не вариант. Так, якась кофта. все померяю. Ну, так-то порядок. Вроде бы. Чутенько. Правда я не, не знаю, если я себя снимаю толком, но я надеюсь, что нормально. Пока все идет нормальным чередом. А что Как цей... я не знаю. Но чувствую, там какашки Сто процентов, я думаю. Так, ну это, короче, такая деловская рубашка. Что-то на модном. А куда мне ходить? Я даже не знаю. С Оленем. не знаю кудась можно применить так но это чисто в хате лазать или кирюшу машину ковырять тоже прикольно так ни хрена себе алимпасик сейчас помирим У нас с Валиком почти одинаковые размеры. Тики Валик трошки поправился. А я чуть-чуть похудал. Поэтому все чики-пики. Так, а шо? Не, ну, в принципе, но. Я же не буду застебаться. Нормально. Такие. На семечках, короче. Одеваешься. эту, Ого, тут пятнышко есть. Я не знаю, выстерится в ночи, нет? Надеюсь. Ну, кстати, именно такую лимфеечку одеваешь, покупаешь пачку семечек и где ждешь пидпаником сидить. Ни хрена себе, как красная рубашка. Ну это даже интересно, конечно, померить, Что цена такая за цыганский стайл. Ну, слушайте, я в этой чувствую себя как барон. Мне не хватает золотой цепочки. Такие рубашки можно даже и в клипах снимать. Есть какие-то ощущения? Какой-то холодок, да, в области печени. Хорошо, хорошо. Фух, вот на максималочках. Видно? Да ты что, вообще тупо это говорю. Тупо цеган. <риклад> Ладно, будемо не распаковывать. Далі. Футболочка. Широка така. Ого. Нормально. Можно и не худать. Просто футболку ходив и все. Що і аккуратно так сложив, валик. Четко. Вот, це прикольный футболос. Надеюсь, там хуй написано. Не, нормально. О! <смешно> Ухваны, и смена рубашка. Ну, это вообще уже. <смешно> вот это точно... Это максималка. Капец, она по материалу, в принципе, одинаково вроде бы. Ну, это, короче, на смену. Сегодня в одни красные, завтра в другие. Ну, если хочешь завлечь ты мадмуазельку, я считаю, что это хороший выбор. Так. Ну, от сюда, я бачу по фоткам. Це прикольна футболочка. Мірять, конечно, Леньки, но я думаю, сидеть буде неплохо. Так, блин, він так офігенно сложив, що я так не сложу, як валик. Арлі Дэвидсон. Нормально. эту поближе покажу. Блин. Надеюсь, описываюсь в ракурс. Так, нахрена он мне пробку закинул? Это что, какая-то... Взял мне пробку с шампанского закинул. Анальная пробка, Валентин. Анальная пробка в подарок 36 баксов. Нахрена он мне пробку закинул? Это уже какое-то извращение. Валентин пойдет. Куда мы не пробку запекать, блин? Так. Вот такая. Хагли Дэвидсон тоже. Это Кирюша такие футболочки нравятся. Ну, сюда два Кирюши можно засунуть. Вот это шорты. Ни хрена себе. Ну, да, они будут на меня великі. Великоваті капец будут. Да-да, это здоровые шорты. Так, что ж там на горяченькое? Что ж там на горяченькое осталось? Что это за... Плачевка. Не, ну нормально, чувак, у меня тут штука да. Невероятно. А что, прикольно, я здесь... Можно использовать на природу, как як шалаш. Якийсь можно. Бо дома я явно такую у не боюсь, у Это будет, наверное, странно вот так вот, да? Или вот так вот. Короче, что-то с этой штукой я по-любому придумаю. Ну, я не знаю. Мы в одном ритме. А что, здесь пока... Плакатик все можно придумать, куда повесить. Так, а это что? Что это? Валик, блин, пи***. Ого. Ладно. Я же один, если ты уже выслал всю кто то наверняка я же должен ее одеть. Так. Надеюсь, там здесь ничего не может Ну, сумка здорового базара нема. Так. Ты думаешь, если я один на пиджак, то мне повестку не дадут? Ну, ты ебал конечно. И что я? она похожа на Дентана? Или как его там? Андертан? Чедертан. Короче, похер. Но я думаю, что по улице мне в таком пиджачку не надо, наверное, находится. находиться. Бо це буде странно. Хотя модно. Модно. Что? поджентики. Можно и посоображать. Ладно. Открываем эти какашки. Сто процентов. Тут таки Ни хрена. Сигар. Не, Сига. Блин, я же ему тоже в прошлый раз сигарету высылал. Только не помню, а это парламент. Ни хрена себе. Ну, тут нормально, больше ничего было. Вроде бы. Надеюсь, она парцем не посыпана, так вроде нет. Валик же адекватный чувак, все-таки ему ну, уже не 16. Так. Ну, теперь самое горяченькое, что он тут положил. Я не знаю, какую-то посуду. На ощущение, я не знаю, какой какие-то конфеты, что ли, пружинки, какая крупа какая-то, чувствую крупа. Это же не валик, чтобы сделать О, свет выключили. Оп, включили. Так как у меня бесперебойник, поэтому свет назад возвращается. Вот так вот. Вафли какие что там такое? Ну я так и знал. Крупа. Кукурузина. Кукурузина крупа. Нормально так? Блин, она хоть снимает, кстати. Снимаю. Слава богу, снимаю. Камерка. Я не знаю, честно, на самом деле, как монета это видно. я снимать точно не буду. Ну, как-то так. Так. Свечка? Хм. Интересно. Схрена ли свечечка? Ну, анальная пробка. Свечка. Валик, что это за фигня? О, вот это годная вещичка. Кстати, я только ему говорил за стабилизатор, а тут уже ручка для телефона, чтобы можно было так снимать, кстати. Блин, спасибо, Валентинчик. Вот это тема годная. Ну, это, конечно, не стабилизатор, но, тем не менее... Полезная штука. Так. Наушники. Вот, наушники Apple. Или же там не наушники, или же там просто 10 копеек ложить. Похоже, наушники. Блин. Ну хиба минимуму минимик наушники подарить. Или он себе новый купил, или там просто мелочи посложить. Ні, там не наушники. Ого! хрена зажигалка. Бай. І порвані 100 гривень. Нормально вообще таке вислать кінту. 100 гривень порвані. 101, 101 гривня. В Коробки спи під наушники. Ладно, ми закурим парламент прямо тут. Надеюсь, там петарды и... все. Саша, за хренью. Версачий пробник? Ой, я не сделал. Мне просто, это просто шикать надо. Непонятный пока запах. Ну, забытый. Uh -huh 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 -huh. <laughs> Нормально. Вот а это под ту красную рубашку, кстати, будет то, что надо. Варсачи. Это до пробника, походу. Ну да, это до Ни хрена себе. А это что за аппарат? Фотик старый. Тупо старющий фотик. У меня такие, кстати, десь лежить. И у меня там шипленка есть. У меня был такой аппарат. Охренеть. Надо пленочку купить. И можно щелкаться. Так. Ну, это уже не закончено, кстати. <реклама> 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 Опять очки. Сейчас мы пить очки. Вот, Сейчас ми п'ятички одинимо красну рубашку. Так, що там еше? Жига, жига, жига. Ого, порядок. Кстати, у мене балон заправочний. Сейчас проверим, що вони работають. Прикоді зажигалочки. Так. Все работает. Це мальборо, а це кемела. А я, кстати, курю Кемел. Сейчас я их заправлю и проверю. Только без сигаретки, наверное. Так. Ну я могу не заправить, тут насадки надо... Стремно. Работаю. Работаю. Так, теперь следующую вот может, тебя лучше заправиться. Фу, газование. Она может сразу, кстати, не работать, потому что, когда заправляю зажалку, сразу не работает. Работает. Ну, короче, вот и все. Ось такий був обзорчик, оце все Валік мені вислав на 36 баксів. У разних ось таких шмоточок, ні А, кстати. Рубашечку. Рубашечку, подачки. Всі. Ну, Шорти тільки на мене будуть великі, напевно, рубашки я не знаю, кудись можна примінити джинсики, що сильно модно молодежно. Вот. Спасибо тобі, Валік, велике, за таку посилочку. Було інтересно. Я думав, чесно говоря, ти положиш мені там якісь говно, фаламітатори, ще щось. Ну, пробочка з шампанського. Ну, это... десь ми примінимо таку тімку. Так що, кому понравилась розпаковочка, то... и подписочку на канал. Ссылка на Валика, канал в описании и инстаграм на Валика тоже в описании. Короче, все. Теперь я буду складывать все вещи, свои какие не выкидывать. Теперь у меня есть в чем ходить, так сказать, уже не бомж. Вот. Вот я сейчас это почистил, уберу.